Папилернің сергузешлері азестелі сержілер бір ноқтада тоқтады. Алмасыз әр күні біздің бөлі саба программамыз яйынында сіз әр бір шейні, әр бір қысмыны сейрете білесіңіз. Сіздің огде чоқ-чоқ мирақлы аллар, вақиялар бекледек. Балачықларыңыз бөлі әр бір бөлі тақымыны сейретіп олмаған олсалар, оларының іштимай ағларда бұл мультфильмлеріні көстере білесіңіз. Олар жан юрекнен бізге қошылажақлы. Әлбетте аңлағаныңыз кібі біз бұл ерде бұлынамыз. Бүгін Русия девлетінде бөлі хазине идаресінің күні ве әлбетте бұл шейлер параларнен бағлы ве ақшының қиметі ве умумен ақшы не демектір хазине етмек топламақ. Вақта бізге бір ажайып мұсафырымыз айтажақ. Doğru mu Mavile? Elbette bizim stüdyamızda musafir bulunmakta. Bu musafir Zaurbek Albekov, Kırım Cumhuriyeti'nin Hazine İdaresi boyunca Reber muavini. Selam алейкум. Доброе утро. Доброе утро. Как начинается утро ваше? Конкретно сегодня утро было у меня немного такое активное в том плане, что да, вы пригласили меня на студию, немножко выбился из режима. А так, конечно, утро, я думаю, любого успешного человека должно начинаться со здорового завтрака. То есть, да, позавтракал, выпил кофе и двинулся в вашем направлении. Конечно, пользуясь случаем, Заурбек, мы поздравляем вас с праздником. Спасибо. Чем вы именно занимаетесь, чтобы наши телезрители хорошо вас поняли? Ну, федеральное казначейство, да, хотел бы отметить, что сегодня наш профессиональный праздник, это День казначейства. Казначейство создано указом президента Российской Федерации, это 8 декабря 1992 года. Что касается непосредственно управления Федерального казначейства по Республике Крым, то мы с вами знаем, да, в результате исторически знаменательных событий при воссоединении Крыма с Россией с 2014 года стало осуществлять свою деятельность и управление Федерального казначейства по Республике Крым. Непосредственно управление, да, основная задача – это кассовое обслуживание бюджета Республики Крым. Но я бы хотел немного подробнее остановиться на той деятельности, в том направлении, чем занимается ваш покорный слуга. Да? Это согласно указу президента номер 41 от 2 февраля нашего 2016 году была упразднена Федеральная служба финансово-бюджетного надзора, и полномочия по контролю надзора в финансово-бюджетной сфере были переданы Федеральному казначейству. Чем и занимается ваш покорный слуга? Я курирую данное направление. Да. Деятельность по контролю мы осуществляем посредством плановых и внеплановых контрольных мероприятий. Плановые – это доведенные федеральным казначейством, да, утвержденные, а внеплановые – это обращение граждан, это обращение правоохранительных органов, это поручение полномочных представителей президента. То есть мы обязаны реагировать и в результате какие-то контрольные мероприятия осуществлять. Нашими объектами контроля являются ГРБСники, так называемые, да, главные распорядители и получатели бюджетных средств, это юридические лица, это автономные, бюджетные, казенные учреждения. Вообще, если так подытожить, то в целом все, кто является получателем средств федерального бюджета, это являются нашими потенциальными объектами контроля. Да? Если говорить о наших полномочиях, чем мы руководствуемся, мы осуществляем контроль за соблюдением бюджетного законодательства, а также у нас полномочия, конечно, очень интересно, мы осуществляем контроль за соблюдением 44-го федерального закона, а именно это нормирование, это обоснование начальной максимальной цены, это обоснование вообще в целом закупок, да, соответствие поставленного товара. Также мы контролируем внебюджетные фонды, такие как пенсионный фонд, фонд содействия реформированию ЖКХ. Мы еще осуществляем контроль за расходом средств регионального оператора ЖКХ. То есть полномочия у нас очень многообразные и очень интересно. Да. Заурбек, по вашему мнению, за 2 года что изменилось в Крыму? Ну, вы обозначили срок, тот период времени, который непосредственно это ваш покорный слуга здесь находится, да, с декабря 2014 года. Я вижу, конечно, позитивные изменения, вижу, что да, в лице руководства субъекта предпринимаются определенные какие-то меры, да, для развития региона. И, конечно же, мы с вами понимаем, что сам субъект на особом контроле у президента Владимира Владимировича Путина, и мы обязаны все органы государственной власти максимально какие-то усилия
предполагать, чтобы достичь там поставленной задачи и для выполнения нашей общей цели, да, это становление государства, чтобы мы были достойным, как говорится, субъектом Российской Федерации, да, чтобы Крым стал достойным субъектом. Очень интересно, как мы знаем, вы 2 года тому назад приехали в Крым. Да. И какие ощущения, когда вы первый раз увидели Крым, и как вам крымско-татарский народ? Ну, могу сказать, я помню прекрасно свое ощущение, когда прилетел в Симферополь, это декабрь 14. Зима. Да, это была зима, да. Конечно, ну, честно скажу, я не хочу сейчас, да, там какие-то там красивые фразы, да, лестные там какие-то выпады. Да, действительно, ну, было видно, что еще регион, как говорится, немного задержался в 90-е, да, то есть там особого развития не было, это понятно было. Это сейчас, конечно, мы уже видим, да, какие-то положительные изменения. Ну, очень был удивлен, действительно, знаете, это все-таки климату и вообще природе вообще удивлен. Я просто на себе это стал ощущать. Вот, действительно, вот это, знаете, там отсутствие там, или там наличие какой-то инфраструктуры, это все перечеркивает на фоне того, насколько здесь все-таки оздоровительный эффект в самой республике. Что говорить? Если говорить непосредственно, да, о местных жителях, ну вот за эти 2 года, конечно, у меня уже и друзей много, и среди представителей, да, татарского народа, и, соответственно, и среди представителей русской национальности. Вообще у меня очень много друзей, многонациональная, как говорится, у меня компания такая, очень близко и тесно общаюсь. В Крыму, знаете, вот так, отличительная черта молодежи, я был очень приятно удивлен, что молодежь очень воспитанна, ведет себя настолько корректно, культурно. Я не просто сейчас, там, знаете, там какие-то красивые фразы там, да, для прямого эфира говорю, а на самом деле я-то сам, в принципе, да, еще не могу себя там, да, считать каким-то возрастным, там, да, я это понимаю, я сам, в принципе, да, там, можно сказать. А где вы жили до этого? Я сам уроженец города Ростов-на-Дону, родился. Вы сравниваете Крым? Да, я смотрю, конечно, да, Ростов, в Ростове и в Крыму, конечно, разница есть. Но в целом молодежь, конечно, у вас. Были ли вы в Бахчисарае? К своему стыду, сейчас я был, можно сказать, пару раз там, ну, несколько раз в Ялте, Бахчисарае там буквально там проездом. То есть я в таком режиме здесь нахожусь, да, что у меня с утра все, вот рабочий день, после найдите рабочего время, дня, да, тренировка и все, так вот каждый день, да. Хан-Сарай это... Очень хочу, да, посетить, надеюсь, что вот в этот летний сезон я обязательно посещу это место. Мы знаем, что вы отец тройни. Расскажите, пожалуйста, тяжело ли воспитывать тройню? Ну, можем просто остановиться. Тяжело. Воспитывать еще, наверное, как-то рано говорить, они еще мне очень, как говорится, возраста такой, там, меньше 3 лет. Ну, конечно, наверное, да, и тяжело, и ответственно, но самое главное, интересно все равно в любом случае. Дети, как говорится, наше будущее, нам наше надо воспитывать, развивать, растить их. Интересно. Машалла, хотела спросить, вот финансы, да, госбюджет, какие граждане вам обращаются и у них какие вот актуальные, самые актуальные вопросы? Ну, смотрите, да, чтобы вы понимали, в части нашей, да, деятельности, вот, которую я курирую, граждане, бывают там, да, какие-то организации обращаются, те же правоохранительные органы. В части, ну, например, как бы, например, взять, например, обоснованность начисления заработной платы. Это я просто вам пример привожу, потому что, да, и телезрители не слышали эти резонансные события, там, да, потому что там необоснованно начисляла заработная плата. Вот такие случаи бывают, эпизоды. Она обращается, просьба проверить, там, да, начисление заработной платы, соответственно, не соответствует. Мы там, выходим на это контрольное мероприятие, проводим проверку и докладываем обстановки. А изменения на 2017 год будет по поводу поднятия зарплатного? Ну, давайте, да, это о зарплате пусть говорят, пусть расскажет представитель других ведомств. Я хочу сказать другое, что вот у нас очень такой ответственный, конечно, фронт деятельности. Мы же осуществляем контроль и за средствами, направленными в рамках федеральной целевой программы, это социально-экономическое развитие Республики Крым, города Севастополя до 2020 года, предусматривает 700 миллиардов рублей. Вы же понимаете, да, что это очень значительные средства, и из них 600 миллиардов только капвложений, которые включают реконструкцию и строительство
Для проведения этих контрольных мероприятий нам необходимость это привлечение специалистов со знанием сметного дела, с навыками и умением проводить контрольные меры. Без этих специалистов, да, без должного контроля выявить нарушение будет сложно. Это очень серьезный, объемный такой фронт работы. То есть, и я бы хотел еще отметить то, что мы должны с вами помнить о том, что да, это наш президент Владимир Владимирович Путин неоднократно в своих ежегодных посланиях Федеральному собранию это прям делал акцент на том, что необходимо результативно, эффективно и целевым характером расходовать средства федерального бюджета. Поэтому, соответственно, и пользуясь случаем, обращаясь ко всем бюджетополучателям, очень внимательно расходовать средства федерального бюджета, чтобы в дальнейшем не допускать определенные правонарушения. К сожалению, наша беседа подходит к концу. Ваши пожелания, ваши поздравления своим коллегам. Да, я поздравляю коллег с нашим профессиональным праздником, желаю успеха во всех начинаниях и, прежде всего, здоровья и терпения. И хотелось бы узнать о теме зарплаты. Самая маленькая зарплата крымчан за 2016 год. Имеете информацию или нет? Ну, если честно, да, этой информацией мы не владеем, к сожалению, да. А какие вот нарушения выявляете? Какие-то там проблемы, может, актуальные проблемы? Ну, если говорить о нарушениях, я вам скажу, давайте обозначу нарушение, которое, в принципе, я думаю, телезрителям известно, оно на слуху. Это так называемое нецелевое использование средств федерального бюджета. Оно регламентируется бюджетным кодексом. По бюджетному кодексе это направление уведомления о применении бюджетных мер принуждения. Но я думаю, нам намного интереснее это та статья, которая указана в административном кодексе. За это правонарушение должностное лицо, виновное, штрафуется от 20 до 50 тысяч рублей за каждый эпизод. А также, что немаловажно, может быть дисквалифицировано до 3 лет от занимаемой должности. То есть мы должны понимать, что очень серьезные санкции по данному виду нарушений. Да. Спасибо огромное, что пришли. Спасибо. Я думаю, каждая наша телезрительница и каждые наши смотрящие люди и наши соотечественники поняли, что у нас есть такие люди, как вы. У нас будет все, как сказать, под контролем. И я думаю, желаем вам удачи и ваша семья, чтобы была всегда в хорошем настроении. И вам огромного здоровья, и все было у вас хорошо. Спасибо большое. С праздником вас. Спасибо, Да. Спасибо большое. Biz ise teleseyircilerimiz canlı efirimizni devam etmektemiz. Şimdi ise keliniz yani böyle bir yani değil de böyle bir faydalı rubrika ile böyle bir tanış olacağımız. Doğru sözlerini aytasın, çünkü böyle merasimler ve takdim hakkında biz laf etsek, böyle içtimai ve cemiyetini toplagan şeylerde bizim medeni takdimlerimiz de olabilir. O vaxtda bizim muhbirimiz böyle Kırım Mühendislik Pedagogika Üniversitetinde olup geçken böyle Karamani men belirlesem tedbir gecesi hakkında sizge tafsilatlıca hikaye edecek. Çünkü böyle insanlarımız özünün karamanlıklarının bütün dünyadaki halklarını kurtardılar ve onlara umut sözünü verdiler. Keliniz tafsilatlıca tanış olayıq.